Владикавказ – это город контрастов. Здесь сочетаются европейский лоск и национальный колорит, прошлое и будущее. Одни наслаждаются свежестью набережной Терека, других притягивают вековые платаны на проспекте Мира, третьи восхищаются фасадами суннитской мечети, Остинской церкви, филармонии. И все это наш город. Клокочущая плитка на главной улице, стихийная стоянка и высотки, портящие вид – это тоже наш город. И именно из этих деталей складывается лицо столицы Северной Осетии. В Старом Свете все дороги ведут в Рим, а во Владикавказе на проспект Мира. Самый популярный среди местных жителей и туристов бульвар сохранил здание конца 19 и начала 20 века. Местные архитекторы ориентировались на Петербург и Москву. Быть может, поэтому наша столица не похожа на хрестоматийный уездный город Н. Хотя он был очень маленький на тот момент, Владикавказ, но старались здесь применить все вот эти навыки столичности, навыки культуры. То есть появляться стали бульвары, появляться парки. Это тоже признак не хаотичного развития города. Владикавказ богат памятниками культурного наследия, но все бремя по уходу за этими объектами ложится на собственников. Возможно, поэтому многие здания и сооружения находятся в таком неудовлетворительном состоянии. Как говорят в профильном комитете, найти хозяев порой бывает практически невозможно. Очень часто, скажем так, от одного собственника к другому переходят объекты, и очень много времени уходит на то, чтобы, значит, найти собственника и применить к нему те, скажем, санкции, которые предусмотрены российским законодательством. И нужно знать, что, значит, нарушение законодательство об охране объектов культурного наследия влечет за собой прежде всего наложение крупных штрафов. Изначально улицы нашего города строились вдоль Терека, чтобы не загораживать главную визитную карточку – вид на горы. А уже позднее, в 20 веке, когда жилищный фонд устремлялся в небеса, было принято решение строить город по-особому. Концепция застройки, вот и по прежнему генплану, и по новому генплану, она задумана таким образом, чтобы город к Тереку понижался. Вот, и тогда создается красивая панорама, вот, именно природная. В погоне за финансами архитекторы забывают, что важно не просто спроектировать здание, но и понять, насколько гармонично и уместно оно впишется в архитектурный ансамбль местности. Что же это, непрофессионализм или неприкосновенное следование желаниям клиента? Конечно, они больше думают о коммерческом успехе, а эстетически они думают, что если красивое здание, само по себе здание красивое, то оно везде красивое. Вот, на самом деле не так. Вот красота здания сама по себе еще ничего не решает. Очень важно, в каком месте это находится и как вписывается в контекст. Современная владикавказская архитектура – это скорее сочетание несочетаемого. Рядом с церковью начала 19 века вырастает нечто подобное японской пагоде, а на фоне суннитской мечети развивается парус из пластика и бетона. Мечеть, допустим, не выходит наверх большой массой, она выходит тонкими какими-то изящными формами. И они на фоне гор, наоборот, картину улучшают. Вот. Но когда мы массивные сооружения делаем высокими, вот тогда они начинают спорить по массе с горами и перебивают вот ту красоту, которую природа создала.
Рабочему месту Инги Мамедовой могут позавидовать все владикавказские клерки. Ее офис находится на 9 этаже, а само здание расположилось буквально в 2 минутах от центрального парка. Прекрасный вид из окон определенно вдохновляет, но в любое время года часть панорамы загораживает печально известная высотка. До начала строительства на этом месте был пруд, а в 2004 году началось возведение сначала 3-этажного здания, правда потом появились еще 10. Согласно генплану города, эта зона принадлежала Центральному парку, а значит входила в границы объекта культурного наследия. Многочисленные иски в суды не заставили застройщика урезать высоту 13-этажного апогея безвкусицы и наплевательского отношения к облику города. Осенью прошлого года прошли общественные слушания. Застройщик обещал сделать из самого известного долгостроя визитную карточку Владикавказа. В ходе 48-й сессии собрания представителей Владикавказа было решено перевести статус земель из зоны природных ландшафтов в зону рекреационного строительства. Быть может, теперь, когда высотка узаконена, процесс двинется с мертвой точки, а здание перестанет пугать жителей и приезжих. По факту таких случаев, которые портят общую картину города, уже кажется не сосчитать. А ведь всего этого могло и не быть, если бы в России нужно было покупать права на воздух, что означает плату не только за землю, но и за количество выстроенных этажей. К примеру, такое законодательство действует в США. Хочешь небоскреб – плати деньги. Но и это, по мнению некоторых, не поможет сохранению той красоты, которая дарована нам природой. Проблема в том, что суровость российских законов, она нивелируется их необязательностью их исполнения. Вот высотку, которую мы видим на заднем фоне, за нее был заплачен штраф 50 тысяч рублей. И она фактически стала легализованной. И теперь квартиры продаются за 20 миллионов рублей. И пока есть такая сумасшедшая доходность, пока штрафы довольно низкие, и есть всегда коррупционные схемы, которые позволяют обойти законы и суровость российских законов, вводить новые законы абсолютно бессмысленно. Нам надо добиться исполнения старых законов. Если высотка появляется в Бамовской степи или закоулках Турханы, она вряд ли нарушит выдержанный архитектурный стиль и бескрайние ландшафты районов. Важно и то, куда поместить здание. Размещение этих высоток и высоты их должны быть заранее запроектированы. Вот когда мы делаем на уровне генплана или планировки жилого района, вот на этом уровне уже надо закладывать, в каких местах могут быть высотки и какой высоты. Вот тогда они органично впишутся. Законность возведения высоток вдоль набережной по улице Коцоева многим покажется сомнительной, главным образом потому, что исторически это территория ограниченной застройки. Согласно порталу «Градус Осетии», жилой комплекс «Сердце столицы» – результат лояльности администрации города. Чтобы сооружение появилось, был изменен статус данной территории из зоны природных ландшафтов в многофункциональной застройки, где, конечно же, таких ограничений нет. Как это произошло, вопрос скорее риторический, но итог один – испорчена панорама. Именно этот вид описывается в книге Ильфа и Петрова «12 стульев». Для Остапа Бендера слишком много шику. Видимо, для владикавказцев тоже. Возможно, поэтому и появился жилой комплекс «Сердце столицы». Застройщик предлагает шикарную панораму на город по цене от 80 тысяч рублей за квадратный метр. Теперь эту красоту увидят только жильцы высотки. Для всех остальных «Сердце столицы» стало бельмом на глазу. Однако по факту многоэтажная застройка не единственный дамоклов меч, нависший над обликом Владикавказа. Не менее важная часть, формирующая облик города – озеленение. И это не только эстетично, но и полезно. Однако все не так просто. Чаще всего на городских лужайках высаживаются однолетние цветы. Почему нет многолетников в управлении по благоустройству и озеленению, ответили с прискорбием – денег нет. Когда-то мы сажали тюльпаны, многолетники, они намного дороже стоят, и поэтому с бюджетом у нас не получается пока на сегодняшний момент провести работу по посадке многолетних цветов. Основной объем уходит именно вот на обрезку деревьев, на снос деревьев. Однако по факту приобретение многолетних растений куда выгоднее. Сажать их нужно один раз, а красота будет цвести и пахнуть долгие годы.
Осень 2015 года. Жители города нашли и соринки, и бревна. Вот только не в чьих-то глазах, а на проспекте Мира. Все это были последствия кронирования, процедуры по обрезке деревьев. Споры по этому поводу не утихают до сих пор. Кронирование – это санитарная обрезка с целью улучшения внешнего вида и жизнеспособности деревьев. Обрезаются сухие и больные ветви. Специалисты уверены, без таких мероприятий почти вековые платаны и липы не смогли бы дожить до наших дней. Они уже были такими рослыми, такими большими, что просто необходимо им было провести такие оздоравливающие какие-то мероприятия. И вот по всему проспекту была произведена так называемая обрезка деревьев. Всех их обрезали в одном уровне, в одном стиле. И хотя главные жители Александровского проспекта уже разрослись, прежний вид любимой аллеи пока не приняла. Однако кронирование кронированию рознь. Быть может, если подобные мероприятия проводились вовремя, обрубать посадки так сильно не пришлось. Подобная картина то и дело возникает на многих улицах города. Деревья после плановой обрезки в осенне-зимний период больше походят на линии электропередач. Кстати, чаще всего недовольство жителей связано с близким соседством проводов и деревьев. Свои заявления по этому поводу они отправляют в ВМС. После того, как заявитель обратился в администрацию, написал заявление, это заявление отправляется во Владлесэкологию. Там экологи выезжают на место, проводят экспертизу данного дерева и дают свое заключение. На основании их заключения выписывается порубочный билет на право проведения работ по обрезке или по сносу деревьев. По факту учреждение не выдает заключение без исследования. И если дерево здоровое, вырубать его нельзя. Если дерево аварийное, если дерево гнилое, если дерево уже усохло, то, конечно же, принимается решение об его сносе. Если есть возможность дерево спасти, то наша позиция такая, мы стоим жестко на этих позициях, чтобы это дерево сохранить. Однако часто зеленые насаждения становятся преградой для бизнеса и не только. Одним деревья мешают в строительстве, другим в проведении рекламной кампании. Но даже в этих случаях без экспертизы не обойтись. Вся деятельность, связанная с озеленением в городе, регламентируется постановлением администрации. Документ предусматривает компенсационные выплаты. Здесь также обследуются эти деревья, и в зависимости от того, какого качества дерева, производится расчет компенсационных выплат. После того, как эти выплаты перечисляются в администрацию города Владикавказа, уже Управление благоустройства и озеленения выдает соответствующий порубочный билет на съем этих деревьев. Выплаты от физических и юридических лиц пойдут на пополнение зеленого фонда города. Но по факту вырванные с корнем деревья уже не вернуть. Хотя стоит заметить, что чаще забор появляется рядом с легкими нашей планеты, а не наоборот. Точно так же рядом возникают и провода, а их не совсем рациональная прокладка приводит к обрубке таких нужных для нас растений. В 2018 году было примерно 5000, было примерно 422 обращения по данному вопросу. Из них, то есть в одном вопросе может быть не одно дерево, а там 10-15, в среднем это было около 5000 деревьев, просьба. Все произвести мы, конечно, не смогли. В 2018 году в Владикавказе обрезали более 3000 деревьев. Под снос же пошли 700 зеленых кислородовыделителей. Внешний вид города эти процедуры, безусловно, изменили. И явно не в лучшую сторону. После ноября прошлого года парк 50-летия ВЛКСМ, который в народе называется Комсомольским, напоминает зону запуска ядерной бомбы. Большинство зеленых насаждений пошло под снос. Сейчас парковая зона закреплена за Северостинским госуниверситетом, а сама вырубка, как утверждают в СОГУ, связана с тяжелым состоянием деревьев. Якобы многие из них посажены в 40-е и 50-е годы прошлого столетия и представляли угрозу для людей.
Деревья, которые здесь посажены, в природе живут максимум 100 лет. В городских условиях деревья всегда живут гораздо меньше. То есть 60-70 лет – это максимум, который они могут жить в городских условиях. При этом они должны расти в соответствующих условиях. Они были посажены очень часто. Допустим, деревья, которые должны находиться друг от друга в 7-8 метрах, оказались в 2-3 метрах друг от друга. В таких условиях деревья долго жить не могут. Поскольку территория парка находится в федеральной собственности, университет заказал лесопатологическое исследование всей территории у Ставропольского филиала Центра защиты леса. Специалисты заключили, что 10% деревьев имеют дупла, сухие ветви, поражены вирусами и грибковыми заболеваниями. В результате из 2000 деревьев были ликвидированы 200. Для Юлии Лавриненко этот сквер практически родной. Директор бионариума СОГУ признается, принимать решение по каждому дереву было крайне сложно. Люди подходили и говорили: пень здоровый, да, вот что вы сделали. Но выше дерево было больное. Чтобы принять решение срубить сосну, мне как ботанику нужно было над собой сделать такое усилие, что я люблю деревья, я тоже дендролог. И просто это парк моего детства, парк нашего города, один из любимых уголков города. Вырубка деревьев в Комсомольском не осталась незамеченной. Активнее всего возмущались граждане в социальных сетях. Тотальное уничтожение всего живого. Владикавказ – родина лесорубов. А что там думать, опять кому-то нужна парковая земля. Руководству наплевать то, что этот парк для людей. Как бы там всяких шаурма на углях не понастроили. Уже и туда добрались, и все равно народ молчит. Спросить некому. Чтобы понять такое недовольство, достаточно вспомнить ситуацию с Химкинским лесом. Напомним, что строительство скоростной платной автомагистрали разделило природную зону и общественность на две части. А общая площадь вырубки деревьев составила 100 гектаров. В комсомольском же деле нашлись и те, кто отнесся с пониманием к произошедшему. Зинаида Куценко живет в шаговой доступности от парка. Прогулка по этой территории стала для нее ежедневной традицией. Сидишь на скамейках и боишься, что на тебя может свалиться какое-то, обломаться дерево. Летом был такой случай, ветка огромная отломалась и висела на проводах электрических целую неделю. Конечно, мы переживаем, что летом нам будет сидеть на скамейках жарко. Теперь скамейки все получаются на солнце, а нам хочется в тени. Руководство СОГУ уверяет, никаких коммерческих проектов на территории парка не будет. Из Комсомольского хотят сделать новую рекреационную зону, а сам проект будет вынесен на общественные слушания. Бионариум университета уже работает над собственным посадочным материалом. Здесь планируется посадить как деревья наши местные, допустим, бук восточный. Будет здесь и липа, будет и сосна, это будет пихта кавказская. Это наш вид, тоже краснокнижный вид. Здесь мы его посадим, чтобы люди могли смотреть на пихту кавказскую, красавицу. И экзоты мы обязательно посадим, декоративные, которые проверенные, уже акклиматизированы здесь у нас в нашей климатической зоне и которые хорошо себя чувствуют в городских условиях. Комсомольский – одно из немногих мест во Владикавказе, где можно увидеть белок. Для столицы Северной Осетии это редкость. Станет ли парк 50-летия ВЛКСМ новым центром притяжения горожан, покажет время, а пока что стоит надеяться только на обещание руководства СОГУ. Город – это не только архитектура и зеленый фонд. Без людей Владикавказ, как и другие населенные пункты, стал бы жалким подобием Детройта. Поэтому мы поинтересовались у горожан, чего же не хватает нашей столице. Нашему городу не хватает мест, где можно погулять молодежи и провести время приятно. Город неизжарно, что хорошо, мана ногой ногмы Еванс, мана кашаным рагой на нам город володы, мана ифтасау. Побольше скверов, вот зелени, например, побольше каких-то развлекательных центров, что ли. Говорили, что будут сажать розы, будет красивый проспект, аккуратный, чистый, и никаких цветов ни роз не было. Почему? Ничего не посадили.
плохие желтые только лесные, как они называются, плохие цветы были, все. И городу надо еще много сделать кое-что. Вот смотрите, вон, на тротуарах, вон какие ямы поломанные, и никто их не ремонтирует, это разве хорошо? Можно, конечно, говорить про чистоту. Я вот там тоже вижу стаканчик, который торчит из кустов, но это, наверное, зависит от каждого человека, от каждого из нас. В принципе, если так посмотреть, картинка красивая, но больше хочется каких-то зданий, которые показывали бы историю нашего города, какие-то исторические достопримечательности, ну и в этом роде. Больше красок на домах, на всяких зданиях, чтобы было ярко и людей чтобы это было привлекало. Интересно, да. Для тех, кому не хватает яркости, подойдет стрит-арт, доказательство того, что искусство может выйти за пределы полотен и музеев. В Осетии это направление не так развито, но его звуки уже слышны и на улицах Владикавказа. Стрит-арт, уличное искусство – это самый быстрый способ привести наши улочки в порядок и сделать их привлекательными для туристов. Конечно, хотелось бы, чтобы наши улицы не заполняла какая-то попса, да, а наше современное искусство, да, уличное искусство опиралось на национальную культуру. И ведь и опираются, но еще и на историю, показывая идентичность и заявляя всему миру, такого больше нигде нет. Но вариться только в собственной среде в этом искусстве нельзя. Конечно, хотелось бы, чтобы она разбавлялась каким-то образом, чтобы стрит-артеры с разных городов приезжали и задавали уровень, показывали, как надо рисовать, потому что замкнуться в данный момент мы не можем и начать делать что-то свое, мы, скорее всего, не выйдем на уровень, если ребята из Армении приедут сюда и не покажут, как выходить в масштаб. Большинство арт-объектов во Владикавказе с пометкой «Портал». Творческая лаборатория уже не один год раскрашивает город в самые разные оттенки. Мы вдруг увидели наш город немного по-другому. И, конечно, я думаю, что город будет наполняться какими-то вещами, и, конечно, среди них, возможно, возникнут такие культовые стрит-арт, культовые картины, полотна, по которым мы будем помнить город и которые будут оставлять в наших душах какое-то такое особое впечатление. По факту разбавить серые будни Владикавказа может любой желающий. Промышленные стены, бетонные заборы и многоэтажки превращаются в масштабные холсты. Вот только в деле многоквартирных домов и любой собственности все не так просто. Для начала нужно предоставить эскиз в администрацию города. После этого, как с администрацией согласован по самому изображению материал, нужно обязательно собственниками домовладения этот вопрос обсудить. Если от них есть согласие, то дальше это наносится. Вот у нас есть примеры уже несколько, если вы видели, и по Ватутина, район Хаджи Мамсурова улица. Стрит-арт украшает город, но все же первое впечатление складывается по въездам и выездам. Фатима держит солнце над Владикавказом вот уже 40 лет. Недавняя реконструкция стоимостью почти 3 миллиона рублей безусловно улучшила вид монумента. Но все же ночью самая известная из владикавказских красавиц больше напоминает иллюминацию, оставшуюся с Нового года. Но не все въезды обустроены. К примеру, по участкам со стороны Алагира, Беслана, пригородного района и военно-грузинской дороги в 2018 году был объявлен конкурс на лучшее оформление въездной зоны. По факту перечисленные территории так и не благоустроились. Материалы, которые были представлены на конкурс, были недостаточно, скажем так, весомыми, чтобы принять их к работе. Поэтому конкурс не состоялся, скажем так, ввиду того, что материала, по которому дальше мы могли бы оформлять эти территории, достойного уровня представления не было, и поэтому конкурс не состоявшийся. В администрации заверили, в будущем этот вопрос снова будет подниматься. Появятся ли в городе новые интересные въездные зоны, покажет опять-таки время.
Город – это живой организм, а улицы – его артерии. Если не следить за ними, они будут забиваться, а кое-где могут даже образоваться тромбы в виде долгостроя. Полагаться только на доброго доктора в лице администрации городских служб, мягко говоря, наивно. Нам же, жителям, стоит быть ответственнее, а где-то даже напористей. Только так мы сможем сохранить лицо нашей столицы.